Вы на канале Пилип 30, 30. А Сегодня мы будем... Я сегодня был в городе, э, ну, жителей города. И сегодня мы будем <coughs> ехать домой. В нашу родную деревню Поскучил Поскучился за ней, потому что я ехал на отдых. И было мне очень-очень скучно. Ну, я с кем-то подружился. Не могу сказать, кто это. Это какой-то житель Степан. Я не знаю, как его звать. Вроде Степан, потому что я такие странные жители. И вот. Сейчас мы, наверное, зайдем в кафешку, перекусим, и тогда начнем. А я, когда поем, выйду на вашу связь. Всем пока что, пока. Так, спасибо. Короче, ребята, все, я вижу их буду сейчас идти вызывать, потому что уже темнеет. И мы идем прямо почти к остановочку. Но перед этим мы зайдем в магазин. Но у меня, как вы можете повидеть, ноль. Это <связывая> изумруда, поэтому просто зайдем и посмотрим. Башки. И никого нет. Ну, уже темнеет, наверное, работа окончена ехать. Поэтому мы тоже будем ехать в деревню. А ехать мы будем очень-очень долго. О, вот Степан. Степан! О, Билли, здоров! А. Ты почему э, по дороге ходишь? Ну, я вообще не хожу по дороге. По дороге. Это ты идешь по дороге. Так что давай зайдем. давай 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 Давай, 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 житель, давай, Степа. Вины хочешь ты? Отпусти. да дам, там на бочку поговорим. Давай, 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 давай. Ты, ты чего был на дорозе? Ну, я просто ходил. Просто ходил. Нельзя просто ходить вот на такой дороге. Поэтому... Я, кстати, сегодня уже уезжаю. Блин, а скучно нам без тебя быть. Ну, я, может, еще когда-то приеду, поэтому... все пока, а я иду на остановку, не подскажешь где-то? Ну, иди прямо, и там направо. -а -а, Спасибо, хорошо, а -а -а. хорошо, Короче, сказал, прям правый, ой, прямо это иди направо, блин, заикаюсь. Так. Так, мы уже вроде машинным, так что можно поехать. Ну и дашь А, он дома. Так. Спанч Бог, Все. Пост один. Так, все, ребята, а там уже едет мой такси, поэтому увидимся в деревне. Так, выключаю камеру. Так, всем привет, ребята. Все, я уже в дома. Мой таксист уже уехал. Он меня прям сюда подвез, поэтому, ребята, надеюсь, меня слышно. И, короче, сегодня мы будем идти к мэру, если он дома. Э, мэр, ты в дома? Его нема дома, так что мы бежим. Я могу узнать, где він? Надо спитати жителя в Білому, він всегда практично в дома. Житель, ой, Білом, скажи, житель. Не підскажеш, де цей мэр? Филип, я не знаю, где он, но да, он ходил где-то около огорода. Коло огорода коло Кологородов. Не не. Ладно, окей. Я иду тогда, окей. Угу. Так, окей, ребята, я пошел. Так, здесь. Моих друзей нет. Поэтому он сказал кологородів. Коло каких оругородів? Коло ну, тут нема. Ребята, тут -то тоже нема, значит. Осталось только два. А он довин. Мер. Мене не чую. Давайте догоним його. Так. Мер, коротше, коли будемо я зарплата, я його дожинали? Піліп, не мішай! Завтра. Завтра? Да. Ну ладно. Трішно, а що у нього там по списку? Предлагаю прибратися його в хату якусь. Хоча ні, я ж не якийсь вор. Блин, ребята, что делать? Напишите мне в комментах, идти мне или не идти. А я пока что сейчас посмотрю, кто мне там написал. Как раз темнеет, я сейчас перекусу. перекушу. Эм, Поимнем, поим. Друзья, кто помню, я из Украины. <как> <как> Пойму картошки трошки. И последний кусь, все. Кстати, на сегодня завтра буду работа. Походу завтра последний день, потому что сегодня пятница. А в реальной жизни в субботу. Ладно, сейчас так смотрим. И все говорят, что про... Ну, короче, пару человек говорит, чтобы я пробрался. Пару человек, чтобы нет. Напишите, а теперь я буду ночью идти до жителя. Значит, тогда я ляжу пораньше. А ночью мы пидем. Вот, и все, да это. <си song> <sup> Ой, у меня что-то я заспал, блин. Уже ночь надо идти. Так. <си> я пока что фонарик уберу, чтобы все подумали. Хотя, я сейчас сплю с этим. Так. Жители могут уже сплять. Так, а ну давайте. Тихо зайдем. Так. Блин, еще никто не спит, почти. Ладно, давайте посмотрим, или мэр спит. Надеюсь, он не спит. Надеюсь, его нет. Так, да, его нет. Так, давайте проберемся. Посмотрим. Что? А где все изумруды? А где список? Подождите, ребята. Мне интересно, подождите. Так, окей, давайте на другой день пойдем уже поскорее и увидим, что произошло. Так, окей. Все, я пока что лягаю спать. Филипп, открывай дверь. Филипп, открывай дверь. А? а кто то там? Что? Что? Кто-то там такой? Так, сейчас, открыть. Так. Стоп, нікого нема. Стоп, подожди. Може хтось сзади додому. И подожди нікого нема. А що за фігня? Подожди. Окей, сейчас закрию двері, короче. Голос був вроді як сусідам. Сусід. Ти не спиш? Тук, тук-тук, можна зайти? Блін, нема вдома, походу. Ладно. Погнали до мера mm. мэр мэра испытаем. якщо мер є? Мера нет. Mm. Так, до да, мера нема. Так, житель продавець ти не бачив мэра, пожалуйста, скажи мені. Він mm. ходив там по поля. Спасибо, ну куди ти пішов? А де твій конь, Інтересно, де його конь. Давайте підемо до ученого, може він скаже нам. що там? Так. Что там происходит? Что за суета? Алло, сосед! Это ты? Что, вы тут роботы? Что, подожди, сосед, подожди, вы бы что? Это ты меня штука? Пилим, нет, это я, не, мы вообще зелье делаем. Зелье? Ты что, не правда? Да, посмотри, сундук. И... Ой, правда, они все забрали, у тебя было. А ну покажи инвентарь у меня там нету я дал этого соседу сосед покажи а да вот реально ребят ну ладно а ты за тесту как либо нет ну ладно смотри я за тобой слежу слежи сколько хочешь. один глаз и блин так подожди так э, житель что ты, ты не знаешь дамер там ходи там угу окей иди Зараз підемо. Так. Що до нас якісь ігроки? Надіюсь, вони мене не побачать. Так, так. Іще один ігрок заспавнився. Що за фігня, Я що одіночі не гуляю. Кто до мене додається натяк. Надіюсь, вони не побачать. Дяди. О, ондо, ніфіга. Он домер. Мер, стой, подожди, ну куди ти гнешся? Мер, подожди, пожалуйста, ти не бачив. И что ты мне зарплату не даешь? Ты мне сегодня сказал зарплату до 6. Да боже, на свою зарплату. Так, ну давай. О, спасибо, наконец-то моя зарплата. А чего она такая была? Вот ты уже очень много и даже соседа урок. О, огород Понял. Ну, спасибо, ладно, тогда. Уже скоро будет ночь. Поэтому я пойду, да? Иди. Ну, что, спасибо, Туди. Блин, ребята, короче. Он мне дал 22 изумруда. А моя максимальная зарплата это 20. Алло, а, тю, блин, я думаю, мой дверь ты закрыл. Так, <coughs> вроде никого не мам. Там мы изумрудки. Берем морковочку, похаваем. Хам-хам-хам. <coughs> так, все, я нахаваюсь. Нафига я взял пшеницу? Блин, я на сюда случайно назвал. Так, А поки буде це, я хотів би сказати. І якщо ви хочете, щоб я построю щось, підписуйтесь на каналчик, буде отдільний відео. скільки вже? вже скоро буде темніть. Що? Ви це не чули? Подожди. Подожди. Хтось літав. <кхід> Подожди. А де? Подожди, все то летало, подождите. А ну, сейчас я пойду, подивлюсь по камере. Сейчас, подождите. Подождите пару минут.